А вы знаете реальную причину храпа? Это заднее положение нижней челюсти. Когда нижняя челюсть маленькая, или зубы плоские, или зубов нету, то нижняя челюсть уходит назад и сдавливает наши нервы. У нас страдает сустав и дыхательные пути. И на снимках мы видим, как у пациентов с дистально глубоким прикусом челюсть прям уходит назад и сдавливает дыхательные пути. А также у таких пациентов появляется бруксизм, это ночное скрежетание зубами. В таких ситуациях можно сделать капу, она временно выдвинет нижнюю челюсть вперед, вы протестируете, поймете, что у вас храп ушел. А потом лучше всего сделать брекеты, можно выдвинуть нижнюю челюсть вперед и стянуть все резинками. Но если зубы прям слабые, много коронок, имплантов, то лучше сразу сделать виниры в новом высоком прикусе.